сегодня, после подписания в каком-то нибудь году, без визового режима, у нас, соответственно, уже будет европейский опыт работы банков на полтора-три процента для персидских громадян. Матфей, а почему вот, если это что там Европейский Союз, если в Эстонии, полтора, под... а извизовый. Извизовый. вы Эстонии не полтора а люди смогут без визового режима? Я прошу прощения, зачем ждать для людей полтора-два компенсирует город. 30 процентов до 70 компенсирует государство. У вас есть а? Это энергоэффективность в ОСБ. Многопрофессионально. Чуть была скажем так, причастно к выяснению этих отношений. И для меня, например, непонятно, как дом, который имеет квартира в учетных, потребил 27 гигакалорий за месяц, в квартирах потребил всего 7. Ну вот как это может быть? А дом потребил, и учет показал. А вот эта проблема каждого своя, поближе. Я отказалась от каких-то моментов

Что там происходит, и вернуться, и не это здесь. А мы их так воспитали, чтобы они Не <связано> <в ковы, связано> Мы, мы, мы не должны без виз с ассоциацией. Может, я сказал, <связано> <посмотреть, связано> там будет? <связано> давайте давайте Шар, а Шар. я следующий шаг. Я понимаю, что каждому молодому человеку всегда задают вопрос, да, вот где жить, и как же и так далее. и я сейчас хочу сказать, что вот эти дома новые, энергии гораздо дешевле, чем квартира. Даже чем вторичка. Вы это запомните, потому что там внутри 3-5 лет и появится вопрос, да, куда они место вести. Да. Вот. И, соответственно, а, об этом нужно думать. Вот те хрущевки, которые подсовывают вам под видом типа клевой темы, которую надо утеплить и все будет классно, забудьте о них, это, это пещера, пусть не бюрократы живут. Вот. Нет, они строят себе классные дома. Вас хотят запихнуть в эти а, холодные хрущевы, за которые надо очень много платить. Вы знаете, кто хозяева а, обданной Генажа? 33% Григоришин знаменитый, 33% Ахмедов. Мы платим деньги кому? И им платят. Никому. Только им. А, наши сами деньги. А когда они нам рассказывают, что они нам дают субсидии из наших же карманов, так это опять же мы, через нас они платят этим ну, хорошим дяденькам, к которым мы никакого отношения не имеем, а их сыновья живут очень хорошо. Так вот, энергосберегающие дома. Это будущее. Думайте о них. Почему? В 25 раз дешевле да, потребляет энергии, чем кирпичная, чем хрущевки. То есть, если за хрущевку мы платим 2500 гривен в месяц, то там а, порядка 400-500 гривен. Чувствуете разницу. Молодежь, это для вас, это ваше будущее. Потому что если вы не сделаете такие дома, они по-прежнему заставят нас жить в хрущевах и будут спорить о том, а, я вот не на вас, я вот на тех городах, спорить о том, панели вот так ставить, вот эти утепляющие, или вот так ставить вот эти утепляющие панели. Либо рак, либо боком. Нет, господа, думайте вот о своем будущем. Они будущее будущем не сделают

мы говорим о и так далее. Так это я... Это... а я за какие бизнес? Да. да. А ну кто-то из вас вот, конкретно ну, чем-то пытался еще чем заниматься? Я просто скажу два. Да, это два. у нас было Два. Это два. Два. кто-то Два. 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 ли Два. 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 Конечно, нужно. Если те, которые живут в своих домах, экономят, то те, которые бизнесом занимаются, потому что они связаны с этими правдами. Нету Нет, нет. Ганна, Червонівський національний епідемічний університет, я викладач і я згодна з паном Ігорем з того приводу, що майбутнє за енергоефективними буділлями, цим ми займалися і з Малою Академією науки. Були такі у нас проєкти, були роботи. Що стосується майбутнього, це в майбутньому. Що стосується теперішнього, найголовніше жити з сьогоднішнього дня. І для молоді це е, певний, момент, певний момент і найголовніший момент сьогодні і зараз думати про ефективність. Е, у кого є регулятори тепла в домі, уходите всі на роботу чи в університет, Вимкніть їх до мінімума на цілий день, коли немає нікого в домі. Навіщо? Витрачати зайву енергію. Е, якщо ввечері, можна відкривати більше. Другий момент використання теплої води теж саме відкрили, поки е, змочили саме посух, чи далі вигнули. Намилили, потім змили. Е, знову ж таки, ми не витрачаємо зайву воду, зайву гарячу. За ту воду, за яку ми витрачаємо велику кількість кошту, ще досвід дуже ефективний це енергозберігаючий посуд, той, який реально економить велику кількість газу на, на Той посуд, на якому ми готуємо їжу кожного дня. У мене досвід за 4 роки е, порівняно з моїми сусідами, в е, ну, 2,5 рази я витрачаю газу менше, ніж мої сусіди за рахунок енергоєфективного пособу. Таких моментів на сьогодні, на е, сьогоднішній день, велика-велика. Побутові прилади, які мають енергозберігаючу функцію. Це і холодильники, це і пральні машини і так далі. Жити сьогодні і кожного дня думати про те, що робимо. Дякую. Дякую, пані Аня. Питання, відповіді, репліки.

Шпарынку. окна были поставлены в 2010-м, а человек нашел знакомого, который написал ему, что он ему продал в 2016 ом окно, и человек еще по, этому, по этой, э, компенсацию, то есть, ну, наши люди, как обычно, найдут какой-то вот такой способ и сути, даже самое лучшее начинание, причем сами для себя, вот, ну, как бы, в результате таков, что денег выбрали очень большую сумму, на этот вот, день деньги закончились, на следующий год непонятно. Потому что на субсидии в бюджете заложено денег намного больше, нежели виртуально какая неизвестно, как там будут выплачиваться, намного больше, чем на энергоэффективность. Я думаю, Коллеги, я запрошу, я дякую всем за увагу, я сподіваюся, что еще...